Добрый день, дамы и господа. В рамках реализации федерального проекта «Акселерация субъектов малого и среднего предпринимательства», национального проекта «Малое и среднее предпринимательство» и поддержка индивидуальной предпринимательской инициативы поставлена задача организации оказания комплекса услуг, сервисов и мер поддержки субъектам малого и среднего предпринимательства на функциональных центрах «Мой бизнес», действующих по единым стандартам на территории всей страны. Сегодня мы присутствуем на знаменательном событии открытии центра «Мой бизнес» в Республике Саха, Якутия. Основной целью создания центра «Мой бизнес» является внедрение и реализация принципа единой точки доступа при предоставлении государственных и муниципальных услуг институтов поддержки предпринимательства юридическим лицам, индивидуальным предпринимателям, гражданам, планирующим начать предпринимательскую деятельность. Слово предоставляется заместителю председателя правительства Республики Саха-Якутия Кириллу Евгеньевичу Бычкову. Добрый день, уважаемые друзья. Но в этот знаменательный день, знаменательный он еще и тем, что мы сегодня находимся в этом месте накануне Дня предпринимателя, который будет буквально через несколько дней, мы открываем важнейший элемент инфраструктуры для малого и среднего предпринимательства. Мы понимаем, что предприниматели, малые и средние предприятия – это основа нашей экономики. Это именно те точки роста, которые позволят нам достичь и показателей эффективности, и высоких оценок, и самое главное, качества жизни. У нас большая цель стоит перед нами в рамках нас проекта по малому и среднему предпринимательству и предпринимательской инициативе. У нас стоит очень амбициозная задача к 2024 году увеличить количество субъектов малого и среднего предпринимательства до 107 тысяч. Это на 16% больше, чем уровень прошлого года. Это действительно очень мощная и емкая задача, которую нужно решать, во-первых, сообща, во-вторых, конкретными механизмами, конкретными делами. И я очень рад, что у нас в 2018 году уже несколько окон открылось, по-моему, 4 окна. В 2019 году у нас тоже стоят очень большие задачи. Сегодня мы с вами присутствуем на очень знаменательном событии — открытие центра «Мой бизнес» в городе Якутске. И самое важное, что это не просто консультационное бюро, это вполне конкретный механизм получения в том числе и финансовой поддержки в рамках одного окна. Не нужно больше долго бегать с бумажками, не нужно будет долго волокитой заниматься. Это все будет в этом замечательном предприятии у вас реализовано для вас, для представителей бизнеса и прекрасных руководителей. Я считаю, что здесь не стоит сомневаться ни на секунду в успехе этого предприятия. И пожелаем, искренне пожелаем большой удачи этому новому предприятию. Министру правительства, торговли и туризма Республики Саха-Якутия Ирине Сергеевне Высоких. Добрый день, дорогие друзья! Я рада вас приветствовать здесь. В рамках форума предпринимателей мы завершаем кульминационным событием наш форум, действительно ожидаемым событием еще с прошлого года. Мы наконец-то открываем центр оказания услуг «Мой бизнес». Когда я только вступила в должность министра, практически сразу для меня появился такой ответственный шаг. Я должна была в Челябинске защищать наши заявки, в том числе заявку на открытие центра «Мой бизнес», на получение федеральных денег. И мы вместе с моей командой, с командой Минпреда, отстояли честь республики, получили достаточное количество федеральных средств. И сегодня убедитесь в том, что действительно это не просто многофункциональный центр, это оборудованный по самым современным технологиям центр, который помимо основных госуслуг будет оказывать услуги всей нашей инфраструктуры поддержки.
То есть, попадая в этот центр, вы можете открыть бизнес, получить образовательные услуги, подать заявку на кредит, подать заявку на лизинг. Вам действительно, правильно Кирилл Ильич сказал, не нужно больше бегать с бумажками по всему Якутску. Вы даже налоговую декларацию здесь сможете сдать упрощенную. Вы сможете здесь получить любую консультацию Центра поддержки, тогда еще мой бизнес назывался Центр поддержки предпринимательства. И мы очень рады, что мы для вас, как Дню предпринимателей, действительно делаем такой подарок и для вас, и для нас. Мы наконец-то сможем получать все услуги в одном окне. В центре оказания услуг «Мой бизнес» я очень хочу, чтобы таких центров по республике открывалось все больше. Мы работаем над этим. Мы постоянно работаем с федеральными властями. И с вашей поддержкой я уверена, что мы достигнем всех поставленных целей. Поздравляю вас всех с этим долгожданным событием. Ура! Для торжественного открытия центра «Мой бизнес» приглашаются заместитель председателя правительства Республики Саха-Якутия Кирилл Евгеньевич Бычков, министр предпринимательства, торговли и туризма Республики Саха-Якутия Ирина Сергеевна Высоких, генеральный директор Государственного автономного учреждения Республики Саха-Якутия Центр «Мой бизнес» Зоя Афанасьевна Седалищева. Центр «Мой бизнес» разрешите считать открытым. Дорогие гости, позвольте пригласить вас в офис Центра «Мой бизнес». Семь окон. Здесь будут оказываться государственные муниципальные услуги, услуги институтов поддержки предпринимательства. Кроме того, будут оказываться все услуги Центра «Мой бизнес», начиная от разработки бизнес-планов, завершая производство упаковочной продукции и так далее. Все услуги в одном месте. Кроме того, приглашается к окну 3. Вот уже подал, хорошо. хорошо, да. Экспресс-консультации можно будет получить на стойке администратора. Если вас что-то заинтересует, вы можете у стойки администратора, не дожидаясь очереди консультанта, получить здесь информацию. Все наглядно вам покажем, расскажем, ознакомим. Все материалы даже будут у нас на электронном. Кроме того, мы предоставляем стойку индивидуальной работы для предпринимателей, даже самостоятельная работа, они могут подойти, поработать вот затем рабочее место. Так, зона ожидания также у нас оборудована, в принципе, в комфортных условиях можно здесь поработать, подумать. Ну, то есть мы надеемся, что время в очереди вы не заметите. Кроме того, у нас здесь оборудован колонки, он, правда, небольшой, но тем не менее, Клиент с номером 5 приглашается к окну 3. А можно спросить, чтобы к вам обратиться, какие документы нужны? Именно для чего? Ну вот я предприниматель, пришел, и что мне надо
с собой? Мы предоставляем информационно-консультационную поддержку, финансовую поддержку, образовательную поддержку и имущественную. Финансовая поддержка предоставляется в виде субсидий, микрозаймов, кредитов, лизинга. Также имущественную поддержку предприниматели могут получить у бизнес-инкубатора. Также образовательную поддержку предоставляет бизнес-школа. Вы можете обучиться так и на бесплатной, так и на платной основе. Нет, ну вот я пришел у вас в мой бизнес, да, как нормальный человек, если я прихожу в МФЦ, я должен иметь какой-то пакет обязательных документов. При регистрации? Нет, вот чтобы к вам обратиться. Какие-то документы от предпринимателя с собой должен иметь? Нет. Если он пришел на концерт, то нет. А если что-то, то он уже... Если они пришли на государственные муниципальные услуги, то они... Здесь можно зарегистрировать предприятие или же... Да. Сменить АКВЭД, также прием уведомления о переходе на упрощенную систему налогообложения, например. Это платные все услуги будут? Нет, бесплатные услуги. То есть я пришел... Как МФЦ, но для бизнеса. Понятно. То есть, как молодой предприниматель, ну вот я хочу зарегистрироваться, я не какие-то взносы госпошлины же обязательно должен платить. Например, через многофункциональный центр, да, у них госпошлина отменена с 2019 года. То есть все. И можно АКВЭД поменять, если... Да. И там, согласно регламенту, идет от недели до месяца, да? Да. Ага, плюс, как МФЦ, но плюс 1 день, наш день получается. При регистрации, например, 3 дня, и плюс еще 1 день бизнес-центр, извиняюсь. Откройте секрет, до скольки вы работаете и со скольки? С 9 до 6, с перерывом с часа до 2. Суббота-воскресенье нет? Суббота-воскресенье, к сожалению, не рабочий день. Спасибо, спасибо. Смотрите, уже идут консультации. Вот смотрите, девушки. Уже пойдемте дальше. Клиент с номером 6 приглашается. Я так понимаю, своеобразная зона. То есть здесь можно, я так понимаю, дело в том, что многие предприниматели работают на основе электронных подписей. Видимо, можно здесь воспользоваться этими компьютерами. Или связаться с банком. Зона коворкинга, как оператор мне подсказывает. Ну, я так понимаю, кто-то может отдохнуть. Давайте посмотрим. Он работает в рабочие дни с 9 до 6 часов. Город Иркутск, Кирова 18, блок П. Так, мы проходим дальше. А здесь какие услуги будут оказывать? Здравствуйте. Мы сейчас находимся в прямом эфире. Вот этот отдел называется отдел по работе с муниципальными образованиями. Отдел по работе с муниципальным образованием, это что имеется в виду? Представьте, пожалуйста. Меня зовут Евдокия Ивановна Павлова, я начальник отдела по работе с муниципальными образованиями. На территории Республики Саха-Якутия имеется 34 района, и в каждом районе у нас есть собственные подразделения, и мы будем руководить ими, аккумулировать данные. Я просто имел в виду, что это не означает то, что вот, если я, например, работаю в Алайхе, в Неринге, и обратиться сюда можно как предприниматель или все-таки это государственная структура? Это государственная. Нет, они могут, обратиться. Все жители Республики Саха-Якутия могут обратиться в указанный центр, и они могут даже обратиться там на месте, в Алайховском районе. Какой еще район сказали? Нерюнгринский. Нерюнгринский, да. Мирный. Да, Мирный. Чекурдах, если правильно. Да.
и здесь как бы он улетел, что-то там сделал, к вам приехал, и уже... Они могут и там обратиться, и по нахождению в городе Якутске тоже могут обратиться. Так, запомните, дорогие друзья, здесь это касается жителей, точнее предпринимателей из улусов. Здесь, оказывается, можно все сделать, если вы в Якутске, не отходя от кассы, с Чукурдахом связаться, если надо будет. Правда, будет чуть-чуть длиннее по времени, но тем не менее это удобно. Вы представляете, можно с Чукурдаха документы сюда отправить, и ваш представитель или ваш поставщик может до сюда обратиться за какими-то документами. Правильно говорю? А то, нет? Во, интернет-сила оказывается. А здесь какой отдел, не подскажете? Центр выращивания проектов. Центр выращивания проектов. А можно объяснить нам немножко? Может быть, местный вот руководитель. Здравствуйте. Представьте, пожалуйста, как вас зовут? Мы в прямом эфире. Вот, Да? Ага. Меня зовут Наталья Афанасьевна Сычевская. Значит, я руководитель Центра выращивания проектов ГАУ «Центр Мой бизнес». Ага. Какое выращивание проектов? Ну, этот проект начал действовать у нас вот буквально недавно, да, запускается с июня, можно сказать, 2019 года, да. Основные цели и задачи нашего центра – это оказание содействия, да, и увеличение доступа субъектов малого и среднего предпринимательства к закупкам крупных заказчиков по 223 федеральному закону. И 44-й тоже, да? Ну да, и 44-й тоже. То есть это помощь на тендерах? Да, это получается как механизмы и консалтинговой поддержки, да, и какое-то сопровождение при участии в закупках. Помощь в их технологической готовности, да, оказание содействия их технологической готовности в том числе, то есть оказание содействия и консалтинговой, и какой-то в том числе и в приведении продукции в соответствии, да, вот, чтобы они соответствовали всем требованиям. То есть наши предприниматели, если он, грубо говоря, выращивает картошку, так сказать, там же есть необходимые параметры, да, в этом и на тендерах мы можем как бы или купить, или продать. Нет? Я вот так грубо, конечно. Ну, то есть, смотрите, если вот так на примере брать, да, ну, например, допустим, предприниматель хочет заняться, ну, допустим, производством хлеба, хлебобулочных изделий, да, то есть, ну, механизмы выращивания у нас предусмотрены составлением индивидуальных карт развития, да, то есть в индивидуальной карте развития должны быть прописаны, это как бы дорожная карта развития предпринимателя, да, субъекта предпринимательства в становлении и в готовности их стать вот полноценными поставщиками продукции, ну, например, крупным заказчикам, ну и в том числе и как бы и не обязательно по 223-му, да, в части поставщика, да, закупки, но и как бы и в целом для расширения рынка сбыта, для улучшения ассортимента, для повышения качества. Это комплекс Действующим предпринимателям для развития начинающим это бизнес-проекты, да? И в соответствии с законодательством Российской Федерации для того, чтобы потом он имел право, как сказать, участвовать в тендерах. Ну, участвовать имеют права не все, но мы им должны помочь, чтобы они были технологически готовыми, да, чтобы они могли ну, как, эффективно принимать участие, да, в тендерах, чтобы они имели все возможности участвовать, да, помочь им и в том числе и консультационно, да, и при оформлении каких-то, может быть, документаций, да, при получении подписей, да, ну и в том числе, если, например, это новая продукция, например, да, для оказать содействие и приведения в соответствие этой продукции, то есть получение всех необходимых. Можно спросить, вот Сахачай недавно получил патент хотя. В этом тоже будете помогать? У нас же, например, рыба есть своя, но ее же будут делать деликатесные в своем производстве. Тоже можете в этом, как продукцию уже предоставить, консультации? Консультировать, конечно, да, консультационно тоже можем. И в том числе через наш центр оказания услуг. Спасибо огромное. Да,
что-то меняется в этой жизни. Ну, честно говоря, я начинал 1 на 1. Сейчас, по крайней мере, можно прийти и проконсультироваться. Здравствуйте, а не подскажете, здесь это такой своеобразный актовый зал, да? Или как? Конференц-зал. Да. А чем он оснащен и что он позволяет сделать? Видеоконференц-связь с субъектами, с нашими, Все 36 районов. да, ну или с федеральными органами власти, От Владивостока до Москвы. да, с любым регионом, А здесь последняя, да, техника стоит. да, И связь здесь конкретная, да? То есть можно, представляете, дорогие друзья, здесь можно... И здесь это не для всех, наверное, или только для Министерства предпринимательства? Для всех, да? Вот смотрите. То есть здесь можно все сделать. И пресс-конференции проводить, и деловые, заключения деловых контрактов. В принципе, действительно, очень достаточно серьезные вещи у нас происходят. Я попрошу оператора поснимать подробно, что здесь. Samsung, да в основном здесь. Apple. Или Apple. Нет, это Samsung. Мой бизнес. Всем всех предпринимателям и их профессиональным праздником. А сейчас идет торжественное. Предприниматели данного офиса, чтобы их бизнес рос, процветал, и у нас все больше и больше действительно становилось мало. Вот, я увидел здесь такой коворкинг центр, мотивационные такие надписи для предпринимателей, чтобы они не сдавались, и вперед и так далее. Вот разрешите я от лица нашего министерства также подарить такие мотивационные картины. Это наш девиз, и я думаю, он не помешает как работникам центра «Мой бизнес», так и его клиентам. Да? Видим цель, верим в себя, создаем будущее. Вам и всем, кто сюда пришел и получит здесь услуги, я уверен, что их бизнес будет процветать. Ну и я, наверное, публично при всех оценю данный, значит, офис первым тоже лайком. Чтобы таких вот лайков вам было побольше. Можете ознакомиться, получить какие-то консультации уже, пожалуйста.